Ребята, всем привет из солнечного Краснодара. В общем, смотрите, история со свистом продолжается. Так, пробег у нас 14 699. Человек приехал на ТО-1. Rapid уже обновленный или новый, как его там презентовали. В общем, смотрите, если по октавиям, где я в видео по октавиям по свисту, мы там как бы уже на своем опыте знали, ну, так сказать, все мы имеем дело, то вот опять же, смотрите, приехал Rapid, видите, на климате. В области, ну, по крайней мере, основное слышно. В передней двери также вот, видите, все подъемники закрываю. Вроде более-менее. Чуть-чуть стоит открыть. Начинается. Даже звук печки меняется. Ну, я надеюсь, слышно где-то вот здесь. Отлично слышно, прям свист. Как бы, но что, как бы могу сказать, вот я на полную включил. Нету такого, как в октаве. У меня, допустим, уши совсем не закладывают. Если в октаве там именно, ну, скажем, неисправность мало того, что сопровождалась определенным свистом, но основная причина была это потому, что ну прям жестко закладывало уши. Как бы по видео там, ну, я говорил, что видео как бы этого нельзя продемонстрировать, но со свистом, допустим, можно ездить, но там уши просто жесть как закладывают. То здесь как бы уши не закладывают, здесь просто вот этот, ну, посторонний свист. Не знаю, вроде с пассажирской не слышно, хорошо слышно вот здесь. В общем, буду сейчас разбираться, что к чему. Если будет что-то интересное, покажу вам обязательно. Продолжаем. Так, этот раз с салоном, с багажником, точнее, мне не особо повезло, так как он, видите, полный вещей личных. В общем, как и на Октахе, сниму карпет, аккуратно сниму. А то вы меня там ругали, что я на Октахах. Не аккуратно карпет снял, что на нем остаются складки. Не знаю, сколько шкодовский раз карпет снимал. Именно на шкодовском не остаются складки. Хотя, да, есть карпет, на который, если сильно заломать, останутся, так скажем, на нем следы. В общем, также откручиваю вот этот крючок, потом вот этот крючок, и будем, так сказать, отгибать карпет, смотреть клапана вентиляции салона. Так, здесь нам понадобится клипсодерчик. Так, ребята, высвободил вот здесь, ну, как она, вот эта задняя пластмасска, из-под нее высвободил, потом вот тут поднял, и все, отгибаю. Так, а что там у нас? Ну, у нас походу та же история. Вот она, штучка валяется. Вот так она должна быть, походу. Она была у нас вот так. Ладно, сейчас мы что сделаем? Тест-драйв вот так и уберем. Все это дело. Так, что, тест-драйв, ребята? Оба! Пушка-гонка. На полную. Потихоньку опускаем. Ой, передняя. Все. Ага. Кто молодец? Я молодец. Вот, ребята, берите на вооружение новый Rapid. Недавно у меня было видео по Шкоде А7. Там без разницы фейслифтинг или просто А7. Я сталкивался и на простой А7, и на фейслифтинге, вот именно со свистом. Но повторюсь, на Шкоде это сопровождалось, когда вы включаете, ну, там либо климат, либо, ну, просто вентилятор обдува на полную, именно на полную мощность. В Октахе это сопровождалось прям жестко, закладывало уши, прям, ну, я не знаю,
там в одной машине я даже больше 15 секунд, ну реально не мог высидеть, мне аж хреново становилось. Причем на одной машине, сейчас же, знаете, ну ДПСникам всем раздали, ну не всем, многим. В общем, одна такая беда, даже приезжали к нам, ну, на обслуживание, там какая-то рота из ДПС краснодарских. Вот даже они жаловались, говорю, типа, ребята, посмотрите, что за беда, показывают мне на полную обороты вентилятора включают. Без разницы, там кондюк включен, самое главное, ну, обороты вентилятора, обдува. И говорит, уши закладывают. Я говорю, командир, я знаю, в чем дело, устранили им там за сколько там, за 3 минуты. Так что вот, если у кого-то жесткий свист в этой стране, по-моему, даже кто-то в комментариях у меня спрашивал, что на Рапиде, ребята, как бы, смотрите, всегда информацию даю ту, ну, которая вот у меня, с которой я сталкиваюсь. Как бы ситуации, с которыми я не сталкивался, как бы, ну, я вам их, во-первых, не показываю. И, допустим, ну, не осматривая автомобиль, трудно что-то, ну, человеку рекомендовать, либо советовать, как сказать, не услышав, ну, визуально не посмотрев на машину, не послушав, как бы, поэтому в большинстве случаев с клиентами и производим тест-драйвы, чтобы просто иной раз, чтобы понять суть причины, необходимо ее услышать. Вот как бы поэтому, ну, здесь, я думаю, наглядно видно. Вот я окошко как не открываю, все, данного свиста нету. Давайте я вам еще раз выйду, продемонстрирую данный косяк. Слышь, толстый, на Рапиде такая же беда. Вентилятор на полную свистит. Вскрыл, не, уши не закладывает. Вскрыл, смотри. Я уже ж пацан на опыте. Смотри, вот так, короче, вскрыл. Вот эта херня, вот она, видишь, вот так должна быть. Ага. Она, короче, лежала вот так. И как раз вот там закрывала клапана закрывала. И свист на Рапиде устраняю. Так, сейчас пойду гарантичку покажу, может фоткать, не фоткать надо. Так, ну все, вот он этот кусок. В общем, обратно я его приклеивать не стал, потому что, ну, видите, по технологии должен использоваться какой-то определенный клей. В общем, я все это дело удалил, чтобы там ничто не мешало. Кстати, сейчас узнал, данный Rapid прижал с этой неисправностью еще на ТО-0. Сейчас там сколько я говорю, 14700, грубо говоря, пробег. Вот на ТО-0 он приезжал. И вот сейчас я буду искать механика, кто делал. Получается, ничего не сделали, не нашли. Просто знали, наверное, что до денчика на ТО-1 приедет человек. Хотя вообще записано на другого механика, просто тут у нас немножко расписание попоменялось. Поэтому данное ТО делаю я. Все, в общем, собираю все в обратной последовательности. И будем делать ТО-1. Ребята, еще не показал вам. Вот тут еще карпет. Ну вот, примерно вот в этом месте. Тоже вот такая клепочка есть. Держится. Вот так вот. Так, ну все, ребята. Все собрал. Смотрите, все аккуратненько. Никаких нигде не заломов. А то, повторюсь, мне там писали, что там карпет все позаломалось, все ужасно. Видите, тут все вставил аккуратненько. Пол, все четенько, петля вот эта. Все, неисправность устранена. Ну, сейчас мне останется вот это дозагрузить все. Конечно, багажник пипец полный личных вещей. Но самое главное, что нашли неисправность и устранили ее. Это радует и меня, и обрадует, я думаю, клиента. Вот он, наш зверь. Вот такой вот. Ну так, ребята, видите, как нам, получается, предыдущий опыт с Octavia именно по данному свисту помог в устранении неисправности в абсолютно новом Рапиде. Как бы повторюсь, что на Рапидах я с данной неисправностью не сталкивался. Вот этот человек приехал, но так как видите, был определенный опыт с Octavia, поэтому я решил проверить. Ну, как бы, как видите, это было не зря. Нашли, устранили. Так что ремонтируйте свои автомобили правильно. Всем счастливо, до новых ремонтов.
Заговорили про новый Rapid. Смотрите, бонусом вам покажу. Регулировка этих, ну, омывателей. В идеале бить, ну, примерно вот до сюда. Берем 10-й торкс. И вот здесь вот имеются такие, ну, не такие эти, сами форсунки. И вот он, видите, вот здесь под торкс сделано. Вот, получается, вставляем 10-й торкс и против, ну, в общем, в сторону пассажира потихоньку проворачиваем. Так делаем с обоих сторон, но если у вас обе высоко, ну так по чуть-чуть кручу, потом проверяю. В общем, догоняю, чтобы они били примерно вот сюда, обе форсунки. Это будет идеальное положение. Не знаю, видно, нет? Можно еще чуть-чуть опустить. Регулирнул, ну-ка посмотрим, как это будет снутри. По-моему, нифига не видно. В общем, поняли, да? Под капотом вставляем 10-й торкс и крутим. Ну вот если мы отсюда будем смотреть, то по часовой стрелке. Ну я говорю, в сторону пассажира. Вот так, одну раз, вторую. Но это если надо опустить. Если поднять, то крутим вот так против часовой. И, ну, видите, как я делал, окно открыто, я одной рукой дотягиваюсь. В идеале, конечно, если второй человек, там один сидит внутри, как бы, ну, нажимает, а второй уже там на улице все это дело регулирует. Пушка-гонка. Да, ребята, пипец, вот 2.8 сел, тут сейчас загоняю ее на, ну, предпродажку надо сделать. Задом сдавал, ну, чтобы ровно на пост заехать. Потом дэшку включить, рука по привычке мацает, где этот рычаг. Рычаг это нет, уже такая штучка. Так что, видите, привыкать надо. А рука реально такая, что-то себя на мысли поймал, что я пытаюсь нащупать рычаг, а его нихт. Вот такие вот инновации.